классном доме можно. Ну, вот эти вот вы ну, тоже те Которые солнечные, да, на крышные панели, они тоже стоят, да. Компания EDS Engineering. Неправильно, да, это да, самая, самая большая. Я... вот, это именно профессиональные ребята. Называется да, edsukraine.com да. сайт, да? Да, ну мы называемся EDS подстанция, у нас просто несколько ну, там, да, да, там да, группа, группа компаний, очень... которые инжиниринг и и Power есть у нас, которые выпускают энергооборудование. Ну, а, вы еще и делаете? Мы еще делаем, да, и щиты, и, и ячейки, и электро, это все наше производит, производство. Вот, а так это. Вот, вот так вот так вот это, это все группа компании EDS называется. Е да. EDS. Это очень крупная. Да. Находится в Днепре. В Днепре ну, да. офис, офис главный в Днепре. Главный видно. в Днепре, да. Это мои клиенты по геотекстилю, поэтому я вам советую. Я их наверное, знаю, будет они будет еще строить. там 10 лет э, уже занимаются этими э, подстанциями, да. да. Ну, 10 лет я их знаю, потому что они мои клиенты 10 лет. А так, наверное, может быть и больше да. И это именно вот, профессиональные люди, которые делают вам полностью решение. Вот как вы сказали, там на мегаватт сколько вы сделали? На 50 мегаватт. 50 это... мегаватт, это очень, это овер на хера. А да, сейчас Батареи, батареи строят у Львовской области на 100 мегаватт. Это еще больше. Это в два раза больше, чем мы строили. Мы строили Львовская область новый раздол, а это с другой стороны Львова... Ну, 100, 100, мегаватт, это вот какой микрорайон можно... Ну, это на Львов будет весь запитывать. Если Львов будет на батареи... Ну, только конечно, на пару часов. Если Львов, Львов надо запитать. Бля, а еще такого в Одессе вы не строите? Не знаю, у вас просто, наверное, тут обстрелы, поэтому тут не строят. Строят в основном западные. Мы сейчас маленькие строят, но ну, там вообще малюсенькие. По 2 мегаватта на Закарпатье мы строили. Ну, Купец. А что, о чем мы сейчас говорим? Это строят как как-то заводы, да? да или, нет, как... это китайское все производители. Мы только не, ну собираем. я не, не, я хочу объяснить, как это выглядит. Я так понимаю, что это какое-то помещение, где нет. Это не помещено, открытое, Это открыто сам... И там дохера фундаменты и стоят контейнеры, как морские контейнеры. Вот и, так и, они все. И в них как будто них... вот эти поварбанки да, стоят. В них стоят большие аккумуляторы, да. Это, это целый контейнер аккумуляторов, который накапливает энергию рядом с подстанцией. А ну, потом, потом дальше прикиньте потом питает весь город. Бля, вот это, это офигенная тема. Ну нельзя. Сейчас это очень. Кому очень надо. Модное. Да. Сейчас это самая Солнечная станция уже как бы на, на втором плане. Сейчас самое большее. Аккумулировать. Аккумулирование. Да. Быстрее окупаемость. То есть сейчас бизнес в это направление. Так что, Константин Мирогров, обращайтесь в ЕДС Инжиниринг, компания из Днепра, профессиональные ребята. Но кому нужны какие-то ксели по звоните.